привлекает общественная организация через стран. потому что во-первых общественная организация привлекает еще дополнительные средства на вот когда общественная организация подает э, заявку на социальное замолгование то э, мы Шесть. же мы же там прописываем что у нас на сегодняшний день есть то есть мы говорим о том что у нас есть какие-то ресурсы а социальное замолгование это додатковые ресурсы которые вы можете додать то есть на голое социальное замолвление проект не подается. Мы говорим, что у нас есть оборудование, у нас есть там специалисты, у нас есть то, то-то, то дополнительные средства, которые есть и которые будут, а в социальном замолвлении мы замолвили. А тут еще один вопрос. А не возникнет такой ситуации, что, допустим, социальное замолвание с места и финансирование с другой стороны. И одни, одна организация покажет, что я вот привлекла деньги от спонсора, имея в виду город. А другим показать, а городу показать, что я вот привлекла деньги спонсора, имея деньги города, ну вот, чтобы а это не было так. А такого, это называется банковской працией. Это замечательно. Это, это, это очень хорошо, если мы можем привлечь и спонсора, и город, потому что когда мы подаем... Нет, вы немножко не понимаете. Под одной и тот же проект Поверите. можно сказать, что, что? это... Что? А? Ну, не везет, не везет просто когда мы, поддавим... пожалуйста, давайте мы дадим, да, дадим. Да, да. Да, да. Да. <связь> да, хотел коротко сказать, ну, социальный заказ, мое мнение, только у вот тебя представитель общественной организации, это никоим образом не цель поддержки общественных организаций, Конечно, вот, поэтому, то есть, вот это точно не надо путать, более того, если говорить о об опыте, да, или там 50 на 50 Европа, да, если оц... проекты должны оценивать эксперты и специалисты. и лично мне все равно, кто будет в этой раде социальной замокной, то к сожалению, в Украине инициирует этот процесс общественная организация. В Европе, например, это городские власти только пришли и сразу посчитали деньги поняли, что нам неэффективно содержать свои социальные службы, нам эффективно кинуть туда деньги, туда, туда, туда. И нанимают, сами выставляют условия, критерии и контролируют. И отчитываются. У нас, к сожалению, не так. Поэтому в принципе мне все равно, кто будет сидеть в этой ради социальной самого, более того, я должен отдать отвод, если я подаю заявку, как я могу оценивать сам себя. -то. Поэтому как бы, тут идея в том, что э, организации это тоже должны понимать. Подаете заявку на конкурс, вы не имеете права принимать участие. Заявки должны оценивать эксперты, специалисты, понимающие, что в социальной сфере, понимающие проблемы города и общества. Вот это как бы, и не важно, 50 они будут. Ну, иметь. Или не 50% кто кого. Просто, к сожалению, у нас получается ну, вот, процессов.